ir nieko nemokantis, ir išminčius. Jėzus atėjo gelbėti visus, visų tautų. Ne tik žydus, visų tautų, nes iš kur tie išminčiai atėjo? Jeigu jie buvo trys karalius, vadinasi, iš trijų valstybių atėjo. Iš visur, iš visų pusių. Ačiū Dievui, ačiū Jėzui, kad jis iš tikrųjų buvo šioje žemėje, kad jis iš tikrųjų gimė, kad jis atėjo žinodamas. Klausykite, jeigu atsiversite Jono Evangelijos pačią pradžią, patį pirmą skyrių, mes ten matome, kad Jėzus ten iš karto pasakoma, kad jis ir pasaulis per jį susikūrė ir viskas, tai yra Dievas. Ir argi Dievas negalėtų padaryti taip, kad nu, o ką man kentėti? Aš galiu ir taip prabūti. Bet jis neapsigalvojo. Jis vis tiek gimė, jis atėjo į šitą pasaulį. Jis kentė visas tas patyčias, kentė visas priekabės, kentė ant kryžiaus, kad tik tai mes būtume laimingi. Ačiū Dievui, ačiū Dievui. Ir mes iš tikrųjų matome, kokia didė šita diena. Koks yra Dievas, kuris davė tiek mums, čia ir daugiau dar yra, aš jau nenoriu daugiau jų vardinti, daugiau yra tų stebuklų, daugiau yra, įsižiūrėkite, įsiklausykite į savo širdį, įsižiūrėkite į šventąją raštą. Priimkite Jėzų, priimkite jį tokį, koks jisai atėjo ir būkime panašus į jį. Gyventime ne dėl savo malonumą, gyventime, kad išgelbėti kitus. Gyventime, kaip Jėzus gyvena. Šita džiaugsminga diena, šita laiminga diena, kai į žemę nužengė gelbėtojas, mūsų išpirkėjas. Padėkotime Dievui. Viešpatie Dieve, dėkuoju tau, šlovė tau ir garbė tau, šlovė tau Tėve dangiškasis, kad tu viešpatie Dieve, kad tu pasiuntei sūnų savo vienintelį, viengimį sūnų pasiuntei viešpatie Jėzau, dėkuoju tau Jėzau viešpatie, kad tu viešpatie Dieve nenužengiai nuo kryžiaus, kad tu nepasiuntei legionų viešpatie Dieve, kad tave užstotų viešpatie Dieve, dėkuoju tau, kad tu kentėjai iki galo, dėkuoju tau viešpatie Dieve už šitą dieną. Kurie tu atėjai viešpatė Dieve, kad išgelbėte mus visus, kad išgelbėte viešpatė Dieve ir duoti mums viešpatė Dieve džiaugsmą, duoti mums viešpatė Dieve laimę. Ačiū tau, Jėzau, ačiū tau, ačiū tau, būk pašlovintas, būk palaimintas viešpatė Dieve. Ir mes švesim, ir mes būsim laimingi tą dieną viešpatė Dieve. Mes viešpatė Dieve visada prisiminsim šitą dieną, kurie tu atėjai į šitą pasaulį. Tau vieninteliau šlovė, tau vieninteliau garbė. Tau vieninteliam ačiū, ačiū viešpatie Dieve, dėkoju tau, šlovė tau ir garbė per amžius, amen. Сейчас просим оркестр прославить Господа. Пока наши музыканты готовятся, молодые,
и будут прославлять Господа прекрасной рождественской музыкой. Давайте мы еще обратим внимание на информацию. Важные события, важные объявления, чтобы все слышали. Может, еще в конце мы повторим эти объявления. Первое, то, что рождественское празднование у нас сегодня, вот собрание, и завтра, в понедельник, в 22:00, в 10 вечера, завтра, будет наше всеночное рождественское празднование. Приглашаем всех сегодня присутствующих, приглашаем кого нет, кто не мог сегодня, завтра собраться в 10 часов. Это будет праздник за столами, с пищей. Каждый приносит на себя и на ближнего, что желаете, что сами любите, чем вас Бог благословил. И сколько Бог даст нам силы, слово и благословение мы будем праздновать. Обычно до самого утра это проходит. Там перерыв где-то происходит. И так мы вместе с пастухами. Эта традиция связана с этим событием, что все спали в ту ночь, но не спали только пастухи. Они бодрствовали и содержали ночную стражу. И поэтому, как у нас так повелось, и мы пока что храним это. И это для нас благословение. Итак, приглашаем всех. Дальше празднование Рождества продолжится на Сименс-арене. Мы еще раз повторяем эту информацию, что 26-й – это второй день Рождества. Это будет для всей страны, для всего города великий праздник. В 13:00 – праздник для детей и их родителей, и их близких на Сименс-арене в 13:00. Вот, будет программа, музыкальный спектакль, будет петь наш хор «Валё», будут поздравлять приглашенные высокие люди – город и детей с днем рождения Иисуса Христа. Поэтому будем молиться для служб различных, служба порядка, твардорисы, добровольцы. 26-го в 9 часов сбор на Сименс-арене. Там будет обучение, там будет репетиция, и каждый займет свое место. Это самая большая сцена Литвы, вмещающаяся от 11 до 14 тысяч мест. И мы верим, что Господь наполнит ее детьми и родителями, и бабушками, и дедушками. И в 19:00 вечером этого же дня будет рождественский концерт христианской музыки, классической музыки, там же на Сименс-арене. Утреннее собрание, вход бесплатный, открытый для всех. Вечернее собрание в 19:00, это уже платное служение. Билеты можно сейчас приобретать в интернете, в кассах, билеты ЛТ, и можно прямо там на Сименс-арене, есть тоже кассы, если кто-то захочет посетить, можете тоже приобрести. Дальше, сегодня также у нас будет вечером в 17 часов молитвенное собрание, тоже всех приглашаем, будет в гостях, обещал быть брат Сергей, пророческий сосуд из Минска, из церкви Гефсимания, также приглашаем участвовать всех вас в вечернем собрании. Будет также рождественский праздник и внутри нашей церкви, для наших детей. Мы готовим свои подарки. Там на Сименс-арене будут подарки из Америки, очень богатые, хорошие, благословенные. А 29-го, это в субботу, будет рождественский праздник у нас в церкви. В 12:00, днем в 12:00 в церкви рождественский праздник для детей. И 30-го, следующее воскресенье, будет последнее наше общее собрание в уходящем или ушедшем практически новом старом году, 2012 году. И подготовка к новому 2013 году. Это будет благодарственное служение. Хотелось бы, чтобы это было служение прославления. Мы больше времени и внимания уделим прославлению, пению, славословию Господа, будем радоваться, будем благодарить Его. Это будет такое собрание прославления. Вот 30 декабря, следующее воскресенье. Я думаю, Господь достоин всегда самого лучшего благодарения из наших уст. Вот такая информация. Итак, готовы, да, наши музыканты? Пусть Бог благословит.
Сейчас молодежь, пожалуйста, просим. Снег кружится в ночь на Рождество, укрывая землю так, что было ей тепло. Thank you.
От имени молодежи поздравляем всех с Рождеством Христовым. Да благословит всех вас Господь. Слава Господу! Возлюбленные, как прекрасно! И молодые, и старые, дети, подростки, молодежь, все могут славить Господа. Аллилуйя! Это победа Господа нашего Иисуса Христа. И давайте мы встанем для молитвы, помолимся за деток наших, которые уйдут на воскресную школу, чтобы Господь их благословлял, и учителей наших мы отдадим в руки Господни. Аллилуйя, слава Тебе! Иисус, дорогой Господи, Ты совершаешь великую победу, Господи. И ныне, Боже, Иисус, о, Боже, мы отправляем детей наших на воскресные школы. Благослови их там, Боже, да будут их сердечко открыты для того, чтобы внимать голосу Твоему, Боже. И Ты производи, Господь, словом Твоим большие перемены внутри их, в жизни их, Господь, во славу имени Твоего. Мы их отдаем в руки Твои. Благословляем учителей, которые будут проводить занятия, Господь. Пусть, Господь, Твоя рука, Боже, сопровождает и благословляет обильно, Господь. Их там, а нас здесь. А Тебе слава да будет, Отцу, Сыну и Духу Святому. Аллилуйя. Аминь. Пожалуйста, все присядем. Мы деток отпускаем и благословляем. И приглашаем брата на польском языке. Сейчас будет слово. Слава Богу! Слава Богу! Chwała Bogu właśnie za to, że kolejny raz możemy świętować przyjście naszego Pana Jezusa Chrystusa. Слава Богу за то, что очередной раз мы можем праздновать пришествие нашего Господа Иисуса Христа. И wszyscy możemy powiedzieć, że to jest wielka radość dla nas. И все мы можем сказать, что для нас это великая радость. И to jest wielka radość dla tych, którzy właśnie naprawdę oni spotkali się z Chrystusem. Это воистину истинная радость для тех, которые воистину встретились с Иисусом Христом. Dzisiaj możesz kogokolwiek się spotkać, spytać i on ci powie, że dla niego to tu również jest radość, to święto. И сегодня как бы любого можно человека встретить и спросить, и он скажет, для него тоже это радость, это праздник. А dlaczego? А почему? Ludzie często odpowiadają, że to jest dlatego, że w ten czas można spotkać się ze swoją rodziną. Podczas ludzie odpowiadają takim образом, że to jest dobre время, потому что można встретиться со своей семьей. Można razem usiąść przy stole. Można w mieście zasiąść za stołem. Można dom, swój dom ładnie przystroić. Można прекрасно украсить свой дом. Dzielić się podarkami. Делиться подарками. I dla wielu to jest właśnie ten szczęśliwy czas, kiedy oni mogą po prostu razem z jeden z drugim po prostu spędzić ten czas. I dla mnóstwa to radosne, szczęśliwe время, потому что они вместе могут встретить это время, провести. Ale czy to jest ta właśnie ta prawdziwa radość, którą my przeżywamy? No na samym деле это истинная радость, которую мы переживаем. Przeczytamy z Ewangelia Mateusza. Прочитаем с Евангелия от Матфея. Другий раздел, первый и другой версет. Вторая глава, первый и второй стих. Gdy zaś Jezus narodził się w Betlejemie Judzkim za króla Heroda, oto mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy i pytali, gdzie jest ten nowonarodzony król żydowski? Widzieliśmy bowiem gwiazdę na jego na wschodzie i przyszliśmy oddać mu pokłon. Когда же Иисус родился в Вифлееме Иудейском, в дни царя Ирода, пришли в Иерусалим волхвы с востока и говорят, где родившийся царь иудейский? Ибо мы видели звезду его на востоке и пришли поклониться ему. Слава Богу! Слава Богу! Мы również сгромадились się tutaj, на этом месте, właśnie, aby oddać Panu pokłon. Мы тоже собрались здесь, на этом месте, чтобы воздать и поклониться нашему Господу. Отдать ему поклон вашему за то, за что он для нас учинил. Поклониться ему за то, что он совершил в жизни нашей. За то, что его пришествие спровоцировало то, что
целый, можно сказать, свят все изменил. Его пришествие воздействовало таким образом, что весь мир изменился. Для одних было это радостью, а для других нет. Для одних это было радостью, а для других нет. Мудрецы все радовали, але Херод уже не радовал. Мудрецы радовались, волхвы радовались, а Ирод не радовался. За то, что он еще не радовал, велю вообще тогда погибло малых детей. И, потому что он не радовался, из-за этого погибло множество малых детей. Но все равно свят все изменил. Но все равно мир изменился. И надежда пришла, пришла ласка, пришла правда на этот свят. Надежда пришла, пришла благодать, истина пришла в этот мир. В Евангелии Иоанна написано, что святость пришла на свят. И в Евангелии от Иоанна сказано, что свет пришел в мир. Свет. Если этот свет, если это свет от тебя осветило, если этот свет тебя осветил, ты заметилась, что ты не естесь досконалый пред обличием Пана. Ты заметил, что ты несовершен пред лицем своего Господа. Ты зауважилась, что в твоем жизни есть вещи, которых ты себя стыдишь. Ты заметил, замечаешь, что есть вещи в твоей жизни, которых ты стыдишься. Но Пан Иисус, Он сделал это с тебя. Но Господь Иисус снял это с тебя. И для тебя вообще это та радость. И для тебя это именно та радость. Что ты сейчас свободный. Что ты сегодня свободен. Что ты сейчас стал вольный. Что ты свободен. Что сейчас пришла вольность для тебя, вольный от греха, вольный от всех этих злых вещей. И что ты свободен от греха, от множества других вещей. И уж через это можем прийти Пану отдать поклон. Уже из-за того можем прийти пред Господом да, и воздать Ему поклон. И дзięki тому właśnie мы сегодня святуем этот день. И благодаря этому мы сегодня празднуем этот день. А dzisiaj wielu właśnie świętuje ten dzień, a oni nawet nie chcą się pokłonić Panu. Но сегодня множество как бы празднуют этот день, но не хотят поклониться Господу. И то есть уж такие они ominęli się właśnie z tym celem, z tym prawdziwym, z tym prawdziwym sensem, jaki ma ten, ma to święto. I oni jakby rozminuli z tej celu i smysł tego praznika dzisiejszego dnia. I będziemy właśnie czytać z Ewangelii Jana jeszcze. I z Ewangelii od Jana jeszcze przeczytałem. Pierwszy rozdział. Z pierwszej głowy. Z 9 werseta. Z 9 sticha. Prawdziwa światłość, która oświeca każdego człowieka, przyszła na świat. Na świecie był i świat przez nim powstał, lecz świat go nie poznał. Do swej własności przyszedł, lecz swoi go nie przyjęli. Tym zaś, którzy go przyjęli, dał prawo stać się dziećmi bożymi, tym, którzy wierzą w imię Jego, którzy narodzili się nie z krwi, ani z cielesnej woli, ani z woli mężczyzny, lecz z Boga. A słowo ciałem się stało i zamieszkało wśród nas i ujrzeliśmy chwałę Jego, chwałę, która ma jedyny Syn Ojca, полной ласки и правды. Был свет истины, который просвещает всякого человека, приходящего в мир. В мире был, и мир через него начал быть, и мир его не познал. Пришел к своим, и свои его не приняли. А тем, которые приняли его, верующим во имя его, дал власть быть чадами Божьими, которые не от крови, не от хотения плоти, не от хотения мужа, но от Бога родились». Jeszcze 17. Zakon bowiem został nadany przez Mojżesza, łaska zaś i prawda stała się przez Jezusa Chrystusa. Jeszcze 17. Ibo zakon dan przez Mojżesza, благодать же i istina произошли через Иисуса Христа. Chwała Bogu. Sława Bogu. Bracia i siostry. Bracia i siostry. Jest napisane, że on przyszedł do swoich, ale swoich go nie przyjęli. Jest napisane, że on przyszedł k swoim, a swojego nie przyjęli. С одной стороны, это смутно. С одной стороны, это огорчает. Но с другой стороны, это для меня радостно, потому что, может, и благодаря этому для меня пришла эта надежда. А с другой стороны, это как бы радость, потому что как бы для меня пришла эта надежда. И для нас всех. И для нас всех. Пан Иисус вśród своего народа не мог знаleźć своих овец. Благодаря этому он пришел и тут знаleźć. Господь Иисус среди своего народа не мог найти своих овец, и благодаря тому Он и нас нашел. И сейчас вśród нас мы jesteśmy właśnie Его народом. И сегодня среди нас мы именно Его народ.
Мы есть его детьми. Мы его дети. И мы ожидаем его пришествия. Мы ожидаем его пришествия. Мы ожидаем его откупления нашего. Мы ожидаем и избавления его. Чекаем, когда там придет день, что мы застанем разом с ним, właśnie усядем разом с ним при столе. И мы ожидаем того дня, когда вместе с ним воссядем на престоле. И это будет для нас właśnie великая радость. И для нас это будет огромная радость. Мы сегодня можем усесть при столе. Мы сегодня тоже можем сесть при стола. Również можем отдать ему поклон. Можем тоже воздать ему поклонение, помолиться. Подзяковать за то, что он в жизни нашем есть и в сердце нашем мешка. Возблагодарить его, что он есть в жизни нашей и живет в наших сердцах. И иметь то надежду, właśnie, что он придет и заберет нас стонд. И иметь эту надежду, что он придет и возьмет нас отсюда. Хвала Богу. Слава Богу. Помолимся. Аллилуйя. Дорогий наш Пане, Збавителю Святый, мы дякуємо Ті, Пане Єзу, за то, що був той день, була та хвиля, був той момент, коли, Пане Єзу, Ти захотілось прийти на той світ, прийти і уродилось на той світі, Пане Єзу. Дякуємо Ті за Твоє откупення, за Твою святость, Пане Боже, що Ти, Пане Боже, і również і нас знайшли в тій світі, що то, що Твоя святость і нас освітила, і ми познали, Пане Боже, що без Тебе ми єсмо ніким, і ми тільки в Твоєму святому ім'єні, в Твоєму святому, Пане, надії, маємо ту радість. Mamy tą wielką radość, Panie Boże, że my nie jesteśmy, Panie Boże, pod przekleństwem grzechu, ale my jesteśmy pod radością. My jesteśmy w wielkiej radości, bo wielka łaska, wielka, Panie Boże, nadzieja nas znalazła i odkupiła nas, Panie Boże. Halleluja, dziękujemy Ci za ten dzień. Błogosław dzisiaj nas. Spraw, Panie Boże, aby Cię każdy się radował. Każdy wśród nas, Panie Boże, miał tą radość w sercu swoim, bo Ty, Panie Boże, jesteś, Panie Boże, wielki. Ty jesteś Zbawicielem naszym. Ty jesteś naszym Królem i naszym Panem. I my chcemy oddać Tobie chwałę, cześć i pokłon. Halleluja, halleluja. Błogosławione imię Twoje święte. Błogosławione imię Jezusa Chrystusa, które, Panie Boże, przyniósł wolność od grzechu, przyniósł wolność, Panie Boże, od wszelkie, Panie Boże, przekleństwa. I my jesteśmy, Panie Boże, w wielkiej radości dzisiaj. Tobie chwała i cześć. Tobie chwała i cześć, uwielbienie nasz Boże, Zbawicielu Święty. Tobie, Pasz, Panie. Niech dzisiaj każdy, Panie Boże, rozraduje się w imieniu Twoim, Panie Boże. Dotykaj się serc naszych, dotykaj się, Panie Boże, naszych, Panie Boże, myśli, naszych, Panie Boże, pustych serc, Panie Boże. Niech wszelkie puste serce dzisiaj będzie wypełnione radością. Chwała Tobie, cześć, uwielbienie. Nasz dobry Boże, Zbawicielu Święty. Halleluja. Tobie chwała. Tobie, cześć, uwielbienie. Nasz dobry Boże, Zbawicielu Święty. Oddajemy Tobie chwałę, cześć i pokłon na wieki wieków. Alleluja. Alleluja. Amen. Присядем, дорогие, сейчас сестра Таня, Татьяна поделится стихотворением, пожалуйста. Слава Господу! Приветствую, дорогая церковь! Господь родился в этот час, и ты приди к Нему сейчас. Прибудь ты в Господе всегда, и даст победу Он всегда. Ты со Христом прибудь везде, и даст победу Он тебе. И вражью силу побеждать, и в радости ты будешь ликовать. Господь с тобой, друг милый мой, прибудешь в мире и покое, и не смотри ты на другое. Христос нам избавление принес, Его Отец на небеса вознес. Открыл Он двери нам туда, да будет нам Христос всегда указывать нам путь. Про это, друг, ты не забудь, про то, что Он когда-то совершил и нам любовь свою дарил. Дарил Он щедро от души, и все Его подарки хороши. Мой друг, так пребывай всегда ты с Ним, и будет мир тебе другим, и милости его познай, взамен любовью отдай. У нас есть брат из Баранович, из Беларуси, пожалуйста, мы приглашаем. Я его имени не знаю, он сам представится, и что поделится, что у него на сердце, слава Богу. Приветствую вас, любовью Господа Иисуса Христа.
И благодарю Бога, что могу находиться сегодня здесь, в этот праздник. Вы уже начали его праздновать. У нас еще 25-го будет празднование этого праздника. Так приятно слышать, что на каждом языке прославляется имя Иисуса Христа. И это очень важно. Я думаю, что неспроста я на этом месте сегодня. Я хочу передать привет от Церкви Спасения города Барановичи. Я служу в молитвенной группе епископа нашего Куркаева, служение освобождения, служение исцеления. На данный момент несу служение на Северном Кавказе уже год, и в Центральной России, Московская область, Калужская область, Братство Федотовское, то есть такое, и Малакане, армяне, азербайджанцы. Слава и благодарение Господу, что однажды Он родился и во мне. У меня время мало, так что немножко... Как бы не хочу говорить, кем я был, я хочу говорить, как Христос прославился во мне. То есть однажды во мне происходили такие моменты, что мне было плохо, я терял сознание, умирал по 10, по 20 раз на день. Потом в определенный период начало пропадать зрение, речь начала пропадать. Лечил сердце, оказалась опухоль мозга. То есть, когда ее уже определили, то даже, хотя и средств хватало, всего хватало, врачи сказали, ну, 2 недели. Потому что уже было полное изменение в лобной части головы. И я написал письмо в газету экстрасенсов всяких, я на духу не переваривал даже в мире. И знает ли кто травы какие, что это можно лечить. И с Гомеля... С домашней пятидесятской маленькой церкви пришло письмо, что они готовы меня принять, такого, какой я есть, что у них Бог очень сильно действует. И я приехал туда, и действительно, это был 95-й год, и я увидел, что там практически со всего бывшего Советского Союза, там просто толпы народа было. И Бог действительно действовал, Он меня исцелил, слава и благодарение Ему за это. И не только это, и сказал, иди и служи. Но вы знаете, я не как Вартимей тот, который снял верхнюю одежду и оставил тут мирские занятия и пришел к Иисусу, чтобы в чистоте и святости служить Ему. Я пока боялся. Почему я боялся? Потому что слово было сразу, когда меня Бог исцелил, было такое слово. Если ты будешь служить мне, то будешь переживать великие благословения. Если не будешь служить мне, я тебя лишу всего, семьи, достатка. Если и тогда служить не будешь, лежать будешь, но служить будешь. Но я пока боялся, я что-то делал. Ну, делал, могу сказать, как вам, ну, просто делал. И все, делал то, что в мире, в принципе, делал. Посещал детские дома, там, подарки с детьми, там, приезжал с ними, находился там, еще кому-то помогал, и все. То есть, слово доносил еще. На определенном этапе мои бывшие с того мира, в котором я жил, приехали, говорят, послушай, ну, я говорю, знаете, я все оставил, я служу Господу. Они говорят, слава Богу, и в церковь ходить надо, ну, ты свое не забывай. Я подумал, вроде бы сейчас плохого ничего не делаю. И опять туда попал. Еще обстоятельства определенные сложились. И Бог лишил всего, лишил семьи, лишил достатка. Слава благодарение Ему за это. Потому что без этого, наверное, я бы Его не познал. Сегодня я Его познал, потому что Он когда-то во мне родился. Так же, как и у вас Он родился. Но Его еще нужно что? Взращивать. Когда в ваших семьях рождаются дети, или вот когда сегодня вот здесь молодежь здесь пела, наверное, были родители там или кто, радовались, наверное, да? Я думаю, что Иисус тоже нравится, когда Он в нас возрастает. Знаете, у Павла есть такое слово хорошее, что наставляя, вразумляя всякого человека, чтобы предоставить его совершенным во Христе Иисусе. Перед кем? Перед Богом Отцом. Потому что Отец нравится, когда ему, Отцу нашему нравится, Он радуется, когда мы во Христе пребываем, когда Он в нас что-то совершает. Ибо Царствие Божие не в слове, а в силе. И в силе. И вот эта сила Божья начала действовать во мне, когда еще не был крещен Духом Святым. Когда Он у меня полишал всего. Я больной, весь немощный, никакой.
Ну, как написано в Библии, что? Сила в немощах наших. И я вел дневную молитву в церкви на 12 часов тогда. И вот начинаю молиться, еще не был крещен Духом Святым, начал молиться, и одна сестра вскакивает, и у меня сумка, и говорит: замолчи, не молись, я тебе сказал. Думаю, интересно, как мужик разговаривает. Но у меня как будто сила какая-то, как покрыла каким-то покрывалом таким, и я не хочу, но я иду, я не знаю, что мне делать, но я иду. И во имя Иисуса запрещаю, во имя Иисуса изгоняю, она получает освобождение. И мое служение началось, когда я служил, еще не был крещен Духом Святым, потому что Дух Святой был на мне. Когда у меня крещение Духом Святым произошло, то тогда вот этой оболочки не стало. Но сила его возросла. Почему? Потому что мое возрастание во Христе еще больше стало. И когда он сказал: идите, не сидите, идите, я пошел. Я выслушал много клеветы, много всего, но я пошел. И все наблюдали со стороны, потому что первый как бы неудачно был. Бейня наблюдал, он меня давно знал, еще с 95-го года. Куркаев наблюдал. Ну, когда слишком там уже нападали, то они, конечно, ну, защищали. Вот два человека, которые... Потому что церковь, когда я был в том мире, да, ко мне подходили: надо денег на христианский лагерь, надо денег на детский дом, я на. Но когда я пришел, они сказали, что не боятся ходить в церковь, потому что я туда хожу. Я думаю, странные христиане. Когда я был бандитом, они не боялись. А когда меня Бог привел в церковь, они стали бояться. Чего они стали бояться? Я понял, того, кого во мне, ихнее, кто в них стал бояться. Понимаете? Понимаете? Потому что церковь сегодня находится в определенной проблеме. В определенной проблеме. Мы сегодня славим, мы сегодня прославляем. Но, как я уже говорил, Царствие Божие не в слове, а в силе. В силе Его, действующий в нас могущественно. И Он готов исцелять. Но Он готов тогда делать, когда мы свободу Духу Святому даем. А не когда мы загоняем в рамки в определенное правило. Тогда Дух Святой сходит, Он исцеляет. Он, который однажды согласился прийти на эту землю, чтобы спасти нас. Потому что написано, что Он избрал нас во Христе Иисусе от основания мира. Послание Ефесянам. И во второй главе написано, что мы уже где? Духом восседаем со Христом, но плоть наша страдает. Это плоть как рычаг для Господа, чтобы мы не отошли от Него. И в то же время, где дьявол может действовать в нас. Плоть не искуплена, но духом мы восседаем со Христом. Отец по любви такой привел нас обратно к Сыну, чтобы мы опять имели возможность вернуться на родину, потому что без Иисуса Христа мы не можем прийти на родину, мы не можем вернуться. Мы описано, что мы пришельцы, но мы привязались к этому миру. Нас этот мир сегодня держит. Это тот якорь, который нас держит, который не пускает соединиться, чтобы он в силе действовал в окружающем этом, вот в этом мире. Когда приходят ко мне неверующие, я молюсь за них, за освобождение, за исцеление. И вы знаете, вот Иисус, когда 10 исцелил прокаженных, один вернулся, воздал славу Богу, да? Но я, когда молюсь за этих неверующих, из этих 10 приходит 8, я и благодарю Господа, говорят, пусть покаятся сначала. А как ему покаяться, если ему еще мешает что-то покаяться? Но когда он ко мне пришел, я знаю, что его Бог послал. Потому что неверующий человек ко мне просто так не придет. Я молюсь за него и действую. Вот уже год уже тружусь на Северном Кавказе, уже больше 60 человек. Слава, благодарение Господу. Я первый раз вот почувствовал, что такое любовь Христова в христианах там. И они во мне, потому что они менялись, и я менялся, понимаете? Во мне любовь Христа менялась, мы вместе менялись. Знаете почему? Потому что они приняли меня такого, какой я есть. И как сестра однажды сказала, говорит: знаешь, брат, мы тут сидели и рассуждали, что мы поняли, что нам нужен был такой дрозд, как ты. Потому что в некоторых моментах я был нетерпим, понимаете? И как бы на это... И он говорит: мы поняли, что такое нужен быть, но меня Бог поменял, я уже не такой. И они не такие, но мы принимали и принимаем друг друга такие, какие мы есть. И мы должны принимать друг друга такие, как мы есть, принимать вот этих.
Сегодня говорилось о той благодати в Иисусе Христе, которой она дана. Но в Библии также написано в Евреев 4 главе, в 12 главе о благодати. Она с дерзновением, что мы должны приходить к престолу благодати, чтобы получить милость и обрести благодать для благовременной помощи. И в другом месте о благодати что написано? Имея, держа и имея ту благодать, и служа благодатью этой для других. У нас есть общая благодать для всех, это спасение во Христе Иисусе. Но скажите, разве мы все одинаково грешили? Нет. И у нас благодать еще та, которой мы теперь должны служить тем, откуда нас Бог взял. Скажите, разве тот, который не пережил, что такое наркоман, не пережил, это алкоголик, он может послужить полностью? Или тот, который не сидевший, может послужить так, как должен? Нет. Тот, который пережил это, он знает чувствование этого человека, и он может, вот эта благодать должна служить нас. Ибо дальше написано, ибо Господь есть огонь поедающий. Если мы будем просто пользоваться той благодатью и не служить эту благодать, то Господь есть огонь поедающий. Не только любовь, хотя он любовь, и огонь поедающий – это тоже любовь. Потому что через этот огонь он сотворит это новое, будет новое небо, новая земля, да? Где будет Господь, и мы где будем? Скажите, вы хотите, как головня из огня или рядом со Христом? Я как со Христом хочу, не знаю, как вы, я со Христом. Знаете, Бог дает обетование, и нам кажется, что это неисполнимо. Это невозможно. Вот мой отец всю жизнь пропьянствовал, всю жизнь там неизвестно, что творил. Я говорю, папа, если не покаяться, пойдешь в ад. А он говорит, и там люди нужны. Он никогда не болел, никогда не жаловался, хотя было больно, никогда. Он все переносил в себе. И однажды он шел и упал. И когда племянник его принес, оказалось, что у него уже одно легкое не работает, в трахее этот... ну, пробка какая-то стоит, и лимфоузлы все поражены. То есть получается, что исцеления нет. Я говорю, папа, давай мы тебя к врачу, потому что молиться бесполезно, там сразу трехэтажные шли. К врачу он говорит, тебе надо, ты иди. Никого не слушался. Я думаю, Господи, где твои обетования? Ты в 95-м году сказал, что его как головню с огня спасешь. Он не слушает слова, думаю, ну я же молюсь. И вот уже настал день, вторник, служение у нас по вторникам служение освобождения, мне на служение надо. Я к племяннику говорю, подойди, может тебя послушается и согласится, чтобы я за него помолился. И он согласился. Я сразу на группу думаю, не стал сразу молиться, на группу ставлю нужду, и через троих опять идет, по молитвам будет спасен, подтверждение того. Меня это укрепило, я еду к Бейне, говорю, все, давай собирайся, хватит дома сидеть, поехали. Приезжаем. Начали разговаривать. И я попросил у папы прощения. Тоже никогда не просил. Попросил прощения. И он такой замолчал. Мама говорит, так что, ты прощаешь его? Он говорит, я прощаю тебя, прощаю всех. И попросил прощения. Первый раз в своей жизни попросил прощения во всех. Потом мы тихонечко вышли. Степаныч побеседовал. Он покаялся. Степаныч помолился. И уехал. На следующий день... память исчезла, а через день ушел в вечность. Слава и благодарение Господу. Потому что Господь верен, если Он сказал, что нас спасет. Хотим ли мы этого? Или не хотим? Он нас спасет. Знаете, только может так спасти, что тело наше будет очень сильно страдать. Очень сильно будет страдать. Но Он предлагает всегда вот такие, какие мы есть. Дает нам здоровье. Дает. Исцеляет. Освобождает. Милует, благословляет, чего нам сегодня не хватает, что нас сегодня пугает. Да все это только приближает нас ко Христу, приближает встречи с Ним. Если мы живем в этой надежде, так чего нам бояться? Слава благодарение Господу Иисусу Христу, что Он однажды пришел, однажды родился в нас. И я хочу, знаете, чтобы тот, кто приходит в новую вашу церковь, или что, кто еще имеет, может, какой-то, что его принимали как ребенка в доме, меняли пеленочки у него, не осуждали за то, что он делает, а меняли, потому что Иисус с нами так до сих пор поступает. Понимаете? Он до сих пор. Мне Бог 4 года назад дал служение еще с такими людьми отверженными, которые никто не... Это шизофреники, эпилепсики. То есть мои подопечные, которым я служу, это клиенты психиатрических клиник. Я уже служу
4 года этим людям. Вы знаете, поначалу я готов их был просто, ну, честно сказать, разорвать. Знаете почему? Потому что я не понимал, почему они меня не понимают. Но когда я понял, я смог им помочь. Когда я начал служить так, как Бог сказал. Потому что однажды, служа в Ярцево, служа, мне стало плохо. Я, ну, чувствую, я умираю. Я начал молиться. Сатана говорит, вызывай скорую. Я говорю, я не буду вызывать. Молюсь дальше. Час-два, ничего не помогает. Я брата поднял. Еще молимся, ничего не помогает. Я его спать отправил. И в 5 утра Бог начал говорить. Говорит, ты неправильно все делаешь. Я говорю, Господи, как? Я же не отхожу от слова твое, как написано. Он говорит, да, как написано, меня там нет. Я говорю, почему, Господи? А потому что любви нету в том, что ты делаешь к тем, кому ты служишь. Я говорю, Господи, прости. 2 часа я поспал, еще 2 суток там служил. Слава и благодарение ему за это. Я приехал домой, попросил прощения у жены, у соседей, у родных. У братьев, у сестер, вот в этих больных попросил прощения, и Бог начал действовать. У меня их было 20, сегодня осталось 8. Они сегодня свободны, они сегодня здоровы, они сегодня славят Бога, они сегодня служат Богу. Те, которые не имели ничего, в голодные обмороки падали в церкви, потому что хлеба не было, имея детей, инвалидов по 3, еды не было неделю, они падали в обморок в церкви, говорили, не свободные. А у одной сестры гемоглобин 40, у другой 68, с этим люди не ходят, понимаете? Она еще в церковь ходила, по 18 суток в посту голодном была, чтобы Бог что-то дал, и Бог явил милость. Знаете, они ожидали от людей и не получали. Но когда они воззвали к Господу, то получили. Сегодня они благословляют других. И я благодарю Господа за это. Потому что Бог в нигде, потому что они взыскали не человека, а взыскали Господа. И мы иногда тоже ищем в человеке. Когда идем к врачу, мы от него ожидаем. Но есть целитель, есть Бог. Когда у нас что-то недостаток, мы идем кому-то рассказать в надежде, что нам кто-то поможет. Но есть тот, который всегда помогает, есть тот, который всегда за нас, который нас никогда не предаст, никогда от нас не отвернется. Это Иисус Христос, которого мы сегодня начали уже праздновать. Знаете, мне понравилось вот, ну, то, что вы сказали, потому что я это сам в доме делал с этими людьми, что вот, ну, ночью вот праздновали. У нас в церкви такого нету. Ну, как бы вот, ну, ночь праздновать Христа вот за столом. И я понимаю, знаете, вот это как единая семья. Это, знаете, вот мое представление такое было, хотя у меня не было камина, то есть мои родители не богатые были. У меня такое представление, что я, знаете, какое было? Семья, за столом все, камин, тепло, уютно. И вот, понимаете, вот этим вы тоже, как единая семья, вот этого камина за едою, и Господу это приятно. Знаете почему? Потому что у вас тут и поляки, и литовцы, и белорусы, и русские, всякие национальности, и вы на разных языках славите Его. И я, знаете, я благодарю Бога, что я сегодня на этом месте. Я не знал почему, знаете, я не мог уехать. Мне нужно было ехать или в Польшу, или в Литву. Я не мог уехать, но почему-то только вот вчера один билет, и то с Минска. Слава Богу, что я на этом месте вместе с вами. Вместе с вами. Но знаете что, у меня сегодня желание есть, если позволят ваши служители, помолиться за вас. Чтобы сила Божья сегодня сошла, укрепила вас, исцелила вас и наполнила вас. Слава и благодарение ему за это. Давайте встанем на наши ноги. И призовем того, кто нас спас. Слава тебе. Слава тебе, Царь царей, Господь, Господь. Аллилуйя. Аллилуйя, Дух Святой. Аллилуйя, Господь. Посети эту церковь, Иисус. Иисус, в тихом вене ветерка. Прикоснись к каждому сердцу. Соедини всех со сердцем. Чтобы едиными устами мы славили тебя. На всех языках, Господь. Чтобы сила твоя сошла и посетила тех, кто нуждается. Ибо ты тот, кто исцеляет. Ибо ты тот, кто освобождает. Ибо ты тот, кто наполняет, укрепляет. Аллилуйя.
я Дух Святой, еще, Господь, наполни, еще наполни в силе и могуществе, посети народ свой. Аллилуйя, Господь, аллилуйя. Во имя Господа Иисуса Христа я связываю всякий дух и всякую болезнь, которая здесь есть, ком, братья и сестры на этом месте, и провозглашаю действия болезни разрушенными во имя Господа Иисуса Христа. Дух немощи, дух болезни во имя Иисуса Христа прямо сейчас вон во имя Иисуса. Во имя Иисуса вон оставить те, которые имеют немощи. Еще наполни и злей. Еще, Господь милосердный, в силе и могуществе, чтобы ни одного не осталось равнодушным. Чтоб каждого сегодня посетила сила Твоя, любовь Твоя. Аллилуйя, Господь милосердный. Еще, Господь, еще наполняй. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Иисус, аллилуйя, еще, Господь, наполняй, еще наполняй, Господь, наши сердца радостью, благодарением, Господь, очищай и освящай, прости, если где были не таковые, Господь, очисть, освяти кровь Христа, очищай это, освящает от всякого исповедованного греха. Еще, Господь, посети тех, Господь, кто тот еще может иметь в сердце своем. Ибо время сегодня отдать это, чтобы кровь очистила, освятила и наполнила, чтобы возрадовались и возликовали, чтобы не было этих якорей, которые нас еще тяготят к этой земле, чтобы мы сегодня духом, Господь, вознеслись в небеса. Аллилуйя! Аллилуйя, Дух Святой, еще, Господь, излей, наполни. Слава и благодарение Тебе чудные. Слава Тебе прославлены. Аллилуйя. Аллилуйя, Дух Святой, благодарю. Благодарю, Господь, что я здесь, на этом месте. Вместе с моими братьями и сестрами, Господь. Могу находиться здесь, слушать Слово Твое, славить Тебя, благодарить Тебя. Аллилуйя, Господь. Аллилуйя, Господь. Благослови эту церковь, Господь. Благослови в силе и помазании, чтобы не только Слово, но и сила Твоя здесь действовала. Сила могущественно действовала в каждом из них. Благослови пастырей, служителей своих, каждого брата, каждую старцу, старца, Господь милосердный, молодежь, Господь милосердный, посети, Господь милосердный, чтобы они могли посвятить себя Тебе, Господь, для служения Тебе, для служения тем людям, которые находятся там, ибо мы род избранный, царственное священство, мы сегодня можем входить посредством окропления крови Твоей в святая святых, эти не могут делать люди, которые находятся там, Господь, помоги нам их миловать, помоги принимать такие, какие они есть. Во имя Иисуса, Господь милосердный. Благослови дальнейший ход этого служения, Господь милосердный. Все предаем Твои святые руки. За все славим, за все благодарим. А Тебе, наш Бог, за все слава. Слава Отцу, Сыну и Духу Святому. Аминь. Слава Господу, братья и сестры. Мир вам. Мы за нужды будем молиться теперь, которые здесь записаны. Которые здесь в корзине. Немало, как мы назвали, тайные. Я представлю эти нужды, которые записаны здесь. Ядвига Парамонова, она благодарит, что Господь ее исцелил, хранил, провел. Она, у нее нога больная была, она подвернула, но сегодня она здесь, и она благодарит Господа. И церковь, что церковь молила за нее. И просит молитвы за дочь свою Валю, чтобы тоже Господь укрепил, привлекал к себе. Сестра Катя, мисс, дочь Анатолий, Кати. И жена брата Игоря, у них родилась дочка. Слава нашему Господу. Матильда, она тоже просит за исцеление ноги после операции, не заживая, чтобы Господь исцелил, чтобы Господь ее сохранил. Она тоже могла быть здорова перед Господом. Дни рождения также в эти дни есть. Вера Гурская, Регина Пономаровения, день рождения. Валерий Тумкевич, поздравляем вас, дорогие. Пускай вас Господь всех благословит и сохранит. И за эти нужды тоже, которые в записках, мы будем молиться. Но я хотел бы прочитать еще тоже место из Римлян 5 главы, некоторые стихи, и мы прославим Господа. Итак, оправдавшись верою, мы имеем мир с Богом через Господа нашего Иисуса Христа, через Которого верою и получили мы доступ к той благодати, в котором стоим и хвалимся надеждою славы Божией. И не чем только хвалимся, но чем еще? Да. Ну и скорбями. Ну и скорбями. Знает, что от скорби происходит терпение,
скоро приходит терпение. Терпением вашим спасайте души ваши, говорит Господь, Слово Божье. Ну, слава Господу, воистину, вспоминая в эти дни, через кого прошла, произошла благодать и истина. Та благодать, в которой сегодня мы стоим и хвалимся, это через Иисуса Христа. Будем хвалиться нашим Господом. Хвалящийся, хвались Господом. И не конями, и не колесницами, а мы будем хвалиться именем Господа нашего Иисуса Христа, которого мы имеем, если только мы его имеем в наших сердцах, будем хвалиться и прославлять его. Знаете, я сегодня скажу такое, как бы, может, коротко, если братья позволят, сегодня так утром встали, и надо помолиться, чтобы Господь благословил день, сразу такая мысль, знаете. А жена так говорит, Господь уже благословил, давай почтим его, просто почтим и прославим нашего Господа, что он с нами. И знаете, иногда мы молимся, приходим к Господу, чтобы нам было хорошо, чего-то просим. Но Господь говорит, когда ты приходишь ко мне, первое, что сделай, почти меня, прославь меня. Я это все знаю, я знаю твои нужды, знаю, может быть, болезнь, знаю, что у тебя день рождения, но я хочу, чтобы ты почтил меня, чтобы ты поклонился и прославил меня. Давайте мы прославим нашего Господа, даже преклоняя наши колени перед нашим Господом, наши сердца, прославим просто, поблагодарим нашего Господа за великую милость. Аллилуйя, слава! Аллилуйя, слава! Слава, слава! Слава! Слава тебе, Господи! Аллилуйя! Хорминя санта фатер абаотча! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! Аллилуйя, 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 аллилуйя! Слава, слава, слава! Слава тебе, Господи! Слава тебе! Благословен Господь! Благословен Господь велик! Чуден и святой! Аллилуйя! Слава тебе, Господи! И вот ныне мы приходим при лице Твое, Отче, во имя Иисуса Христа, в этот день воскресный, вместе, одной семьей, прославляя Тебя! Аллилуйя! Аллилуйя! Слава Тебе, Господи! Благодарим Тебя, Господи, хотим почтить Тебя, прославить Тебя, что Ты пришел на эту землю ради каждого из нас, Господи, и хранишь, и ведешь, и благословляешь, Господи, ибо Ты достоин почтения, достоин славы, достоин благодарения, аллилуйя, велик, славен, достохвален, высокий, превознесенный, хвала Тебе вечно. Да будут наши сердца всегда готовы, Господи, славить Тебя, да будут наши всегда сердца чистые, дабы Ты сотворил обитель Твою в нас, аллилуйя. О, Раминя Санта Готте, аллилуйя, Фатер, слава Тебе, Господи, слава Тебе вечная. Боже, помоги нам, Господи, верою стоять в этой благодати и хвалиться, и прославлять Тебя, аллилуйя, ибо нам нечем сегодня хвалиться, Господи, только именем Твоим, только Тобою, то, что Ты дал, то, что Ты соделал, куда Ты нас вознес и где Ты нас посадил, слава Тебе вечно, аллилуйя, да светится имя Твое, аллилуйя, аллилуйя, слава, осанна, орамина санта раби, аллилуйя, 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 слава, дабы Твое имя прославлено, благословенно, Ты видишь эти нужды, Господи, Ты видишь это все, Господи, приносим пред лице Твое во имя Иисуса Христа, но мы будем хвалиться не нуждами, будем хвалиться не чем-то, но Тобою, Господи, только Тобою, ибо это самая великая драгоценность, что у нас есть, не только в этом веке, но и в будущем. Аминь. Слава Тебе вечно, Господи. Благословен Господь. Жизнь наша, сила и крепость. Аллилуйя. Аллилуйя. Слава. Слава. Слава Тебе. Слава Тебе, Господи. Благословен Господь. Аллилуйя. Раминя Санта, Год Фатер, Хоман, аллилуйя. Слава Иисусу, Готе. Принимаю благодарность, аллилуйя. Принимаю, говорит Господь. И кто чтит меня, аллилуйя. Кто приносит хвалу, Рамана Санта, аллилуйя. Ибо действие мое, орбита и направление мое. И кто с верой принял, аллилуйя, будет исцелен и укреплен, говорит Господь, и прощен, аллилуйя. А вы благодарите за все. Ибо сегодня день благодарности, говорит Господь, аллилуйя. Орбита Санта. Да будет мир в сердцах. Кто благодарит, кто благословляет другого, аллилуйя, благословлю, говорит Господь, аллилуйя, и соединю все прославиться через каждого, говорит Господь, примите все верой и благодарите за все, и увидите мои дела, увидите мои чудеса, говорит Господь, ибо я на всем месте, аллилуйя, я благодарил по рядам, аллилуйя, аллилуйя. Кто принял, кто открыл сердце передо мной, аллилуйя, пришло освобождение и исцеление, аминь, аминь, орбита сила. Слава тебе, Господи. Благодарим Тебя, Господи, сердечно благодарим Тебя, Господи, за Твои милости, Господи, за Твою любовь, за Твою ограду, Господи, за все Твои благословения, за все, что Ты посылаешь, за то, что Ты пришел в этот мир, Господи, в наши сердца.
Слава Тебе, Вечная! Благодарим Тебя, Господи! Мы хотим, Господь Иисус, стоять в этой благодати, стоять через веру, Господи, имея мир, и хвалиться Тобою, Господи! Аллилуйя! Хвалящийся, хвались Господом! Аллилуйя! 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 Слава! Слава Тебе, Вечная! Благодарим! Или не благослови дальнейшее это собрание, Господи, народ и каждого из нас, и прославьте наши жизни. Наш великий славный Бог, Отец, Сын, Дух Святой. Аминь. Аминь. Братья и сестры, слава нашему Господу. Если приходим к Господу в молитве, первое, не будем говорить, что Господи, благослови меня, сделай то, а просто почтим. Как я сегодня, так знаете, говорю. Помолимся, чтобы Господь благословил день сей. Нужно почтить нашего Господа, братья и сестры. И всегда, не только когда что-то нужно, а всегда почитайте. Христом, и потому мы споем вам эту песню. Человека, как любовь.
начало и конец. Он для нас пришел на эту землю. Он любит человека, как любит лишь Отец. Лишь Отец. Быстро идет время. Слава Господу за это благословенное служение. Все, что нам дал уже сегодня, обильно. И можно было бы уже и заканчивать собрание. Но я прочитаю еще один стих из первой главы Евангелия от Луки. 45 стих. Это слова пророчества, сказанные одной женщиной, которая нигде не написано и не сказано, что она была пророком. Но это были пророческие слова. Наверное, когда Дух Святой сходит на человека и в своей силе, и находит там почву послушную, уста открытые для Духа Божия, наверное, пророчествовать будет каждый. Если даже когда-то о Сауле говорили, неужели и Саул в пророках? Когда вошел в сон пророчествующих и начал говорить. Поэтому об этой благословенной женщине Елизавете что еще можем сказать? Конечно, конечно, Дух Святой был близок к ней, и она произнесла эти слова. «И блаженно уверовавшая, потому что совершится сказанное ей от Господа». Это была встреча Марии и Елизаветы. Такая удивительная встреча родственников. Но чем-то похожими стали эти две женщины. Обе ожидали детей. У обоих это было чудесным образом. У обоих это было от Бога. Это было прекрасное событие. И вот эти слова, о них будем сегодня говорить. «Блаженно уверовавшая». Я так хотел назвать свое слово «блаженно уверовавшая». В эти рождественские дни, дорогие братья и сестры, наверное, больше, чем в другие дни года и в любой другой праздник, именно евангельская церковь упоминает имя Марии. На нас неправильно клевещут многие религиозные круги всего мира о том, что мы неправильно относимся к имени этому, к Марии. Наоборот, я думаю, что наше отношение к ней, к этому имени, к этой истории, к этой семье евангельское. Так, как сказано в Евангелии, как в Библии, мы так и относимся, так и принимаем. Мы не находим в Писании никакого призыва о том, чтобы человек верующий, христианин, обращался к молитве, в молитве к Марии. Мы не находим в Писании, что Марии нужно поклоняться. Мы не находим Писания, что ее нужно славить. Тем более, ересью можно даже назвать учение, которое призывает людей верить в ее посредническое положение и посреднические силы, что как бы так вот по человеческой мудрости, не знаю, даже не хочется углубляться в эти основания вот этого ложного еретического учения, что откуда оно пошло и кем оно было проповедано и почему оно сегодня повсеместно принято. Вот, но мы знаем, что это учение прямо противоречит Слову Божию, которое написано в первом послании Тимофея во 2 главе 5 стихом. «Ибо един Бог и един посредник между Богом и человеком, человек Иисус Христос». И поэтому в такой же самой степени, как мы верим в единого Бога и считаем, что если еще какой-то человек, кто-то верит еще одного Бога, это грех, это ересь, и человек такой не может спастись. И точно так же мы понимаем, что и так же категорично, и мы серьезно говорим о том,
И точно так же есть один посредник между Богом и человеком. И этот посредник не отец семьи, этот посредник не пастырь церкви, это посредник не епископ, это посредник не папа римский или патриарх, или какой-то первосвященник, это не посредник, это Мария, это единственный посредник, человек Иисус Христос. Аллилуйя! В этом мы стоим, это мы исповедуем, и в это верим, и твердо стоим, потому что об этом написано в Писании. Но при всем этом мы признаем эти слова и, как написано, почитаем. И сама Мария, будучи исполнена Духом Святым, она сказала эти слова: «Ибо отныне будут ублажать меня все роды». И вот об этом слове хотел бы на этом остановиться. «Будут ублажать меня все роды». Что значит «будут ублажать»? Можем ли мы сейчас ублажать Марию? Она в вечности, и мы знаем, что она в Господе. Аллилуйя. Она часть Церкви Христовой. Там, та, по ту сторону уже Иордана, в вечности, вместе с многими святыми, и братьями Господними, и апостолами Иисуса Христа, и множество христиан в течение 2000 лет, этих прошедших свой путь, она в числе их ожидает воскресения. Но сегодня мы можем ее ублажать. Каким образом? Что значит ублажать? Это почитать ее блаженной. Знать, что она блажена. Признавать ее блаженной. Учиться у нее, как у блаженного человека. Подражать в чем-то ей, как человеку, который блажен. Вот о самом слове блаженства хотелось бы тоже упомянуть. Само значение этого слова. К сожалению, в нашей уже современной культуре очень часто за словом «блаженный», даже в нехристианских кругах и даже, ну, можно сказать, в псевдохристианских кругах, есть такой оттенок этого слова, как бы, ну, блаженный человек. Это, как говорится, человек по-литовски «примяно», да, человек где-то там парящий в космосе, человек, который оторван от реальности этой жизни, живет в каком-то своем мире. И все это как бы на такую религиозную тему, вот такой духовности, которая никому не понятна, никому не нужна. Это человек как юродивый такой. Да, вот так вот. Поэтому иногда смотрят на такого человека, который все время улыбается, там ничего ему не надо, но ходит довольный всем. Вот блаженный человек, говорят. Ну, в таком насмешливом тоне. Если посмотреть словарь Даля, он так говорит о этом слове «блаженный». Это благополучный, благоденствующий, счастливый человек. В словаре Ожогова так это слово комментируется. Блаженный – это в высшей степени счастливый. Итак, о Марии было сказано через Елизавету, пророчицу, через ее сами уста, что она в высшей степени счастливый человек. Аллилуйя. Вот и об этом хочется говорить сегодня. И об этом хочется в конце помолиться. И так хочется, дорогие, чтобы не только о Марии, и не только о многих святых, но о каждом из нас могло быть там на небесах отмечено и внутри, в сердце нашем подтверждено, что я и ты – люди блаженные. Люди в высшей степени, как Ожегов толкует, в высшей степени счастливые. Счастливы ли мы? Можем ли мы сказать, дорогие, о своей жизни, о своем пути, о своем жребии на этой земле? Нам выпал счастливый жребий. Видно ли это в наших поступках, в нашем настроении, во всем нашем мировоззрении, что мы относимся к той части людей, может быть, маленькой части на земле, о которой можно достоверно сказать, это люди в особой степени счастливые. О Марии сказано: блаженно уверовавшая.
ибо потому что совершится сказанное ей от Господа. Почему она стала блаженной? Потому что уверовала. Блаженно уверовавшая. Она уверовала. И потому, Дух Святой говорит, она счастливая. Почему она уверовала? Во что она уверовала? Когда она уверовала? Она уверовала в Слово Божье. Когда она его услышала? Она услышала, когда явился ангел Господень. Почему она смогла уверовать? Как братья передо мной уже об этом немало говорили, что то слово, которое Господь дал ей, невозможно понять его, невозможно проверить его. Его очень легко осудить и раскритиковать. Поверить, ну, практически невозможно. Почему все-таки она смогла поверить? Если Захария, опытный, духовный, священник, столько лет знающий Бога человек, не смог поверить в то явление ангела, ему недостаточно было, что он увидел ангела. Да, дорогие, нам кажется, что если бы я увидел ангела, как Мария или как Захария, я бы поверил. Но нет, дорогой друг, не поверил бы. Еще труднее было бы принять, чем бы это было Захарии принять. Но Мария смогла поверить в это. Почему? Презрел на смирение рабы своей. Вот самая главная проблема рода человеческого и нашего с вами. Почему мы не сможем быть счастливыми на этой земле? Почему наше счастье так ограничено? Почему оно ущербно? Почему оно утрачено, может быть? Потому что мы не слышали Слово Божие. Потому что, услышав Слово Божие, не поверили в Божье Слово. Потому что, услышав, не поверили, потому что не сердце наше не смиренно перед Ним. То есть, внутри нас этот есть наш человеческий хребет, этот стержень нашей плоти, нашего знания, нашего опыта. И невозможно согнуть этот наш внутренний хребет. Нам так трудно склониться перед познанием Божьим, перед волей Божьей. Это в нашем естестве гордость, независимость. Наше человеческое знание, которое выше всякого, то, что мы видим или слышим. И, дорогие, поверьте мне, что это намного серьезнее, чем нам даже это кажется. Намного труднее нам быть счастливыми, потому что сердце наше внутри непокорное. Непокорность, гордость, свое что-то. Только так и не иначе. Только сейчас и никогда. Только мне и не другому. Только так, только так. Вот это внутри нас, оно само собой брыжет при любой встрече с Богом, при любом слышании Слова Божия. Внутри нас вот этот человеческий хребет, дорогие. Мария, поэтому она была избранной для такого удивительного служения, что сердце ее было смиренно перед Богом. Он презрел на смирение рабы своей. Итак, во что уверовала эта женщина? Очень простые истины. Я хочу вам даже их перечислить. Во что уверовала Мария? И услышав это, вы увидите тоже, что мы все с вами точно это же слово, такое же слово слышим от Господа. И принимаем ли мы его, верим ли ему или нет, от этого зависит, можно ли она сказать, я счастливый человек или нет. Итак, я перефразирую просто эти слова ангела в нам понятный язык, можно сказать. Первое, Бог любит ее. Он сказал ей, что Он любит ее. Второе, что Он сказал ей, что Бог ее, она избранный Его сосуд для того, чтобы исполнить какое-то предназначение. Дальше Он сказал, что Господь через нее хочет прославиться в ее жизни, и не только в ее жизни, а в жизни других людей.
Дальше Господь ей сказал, что Он хочет сделать ее частью своего царства, царства Давида. Дальше, что Господь ей сказал? Он сказал, что вот если она готова поверить в это и принять это, открыть для этого, вот для этого слова, вот этого простого слова, сердце свое, Господь сам и осуществит это все. Вот это часто нас пугает и даже удерживает от общения с Богом, от слышания Божьего Слова, потому что мы все боимся ответственности. Бог нам что-то скажет, и что, как мне с этим поступить? Я не могу это сделать, я не могу это исполнить. Я не нахожу себя достойным, у меня нету силы, нету мудрости того, третьего, четвертого. Поэтому, Господь, лучше не говори мне. В этом есть тоже под такая тень непокорности. Не эта причина истинная, а другая истинная причина, потому что почему мы противимся Духу Божию? Потому что Господь знал, ну, что в этой истории от Марии зависело? Ну, что она могла сделать? Она прямо и сказала, как это будет? Единственное, что бы она могла помочь, это быть, иметь мужа, но и этого у нее нету. Как это будет? Господь успокаивает, не переживай, это мое дело. Я знаю, как выполнять свои планы. А что от меня нужно? Вот как раз, дорогой друг, единственное, что нам можно сказать Господу, то, что сказала она, «Се раба Господня, да будет мне по слову Твоему». Поверила, открыла для этого сердце, допустила возможность того, что Бог ее любит, допустила возможность, что Бог ее призвал, допустила возможность, что Господь хочет действовать в ее жизни. Допустила возможность, что Господь и силен это все и исполнить. Да будет мне по слову Твоему. О, дорогие, легко читается, но тяжело исполняется. И поэтому вот это было первое слово, или первая часть этого стиха. Блаженно уверовавшая. Мы хотим быть счастливыми, дорогие. Мы хотим быть довольными нашей жизнью. Мы хотим быть довольны своим жребием. Единственное для этого, что Господь от нас хочет, вот это поверить в Божие обетование, допустить возможность их исполнения даже в твоей жизни, даже такой, как она есть. А что нам еще, дорогие, остается? Если мы будем сами себя бичевать, или сами себя возвышать, или сами себя будем игнорировать, или наоборот, сами себя будем возвышать, как-то проталкивать. Господи, вот я могу это, почему ты меня не используешь? Или наоборот, Господи, ты просишь меня этого, я не могу это. Дорогой друг, не протився Духу Святому, не протився воле Божьей. Открой для Него сердце. Если Он призывает тебя, Он даст все необходимое для тебя. Он научит тебя, Он обрежет тебя, Он переплавит тебя, Он испытает тебя, Он вдохновит тебя, Он сделает все. Но только скажи Ему, и чтобы Он это услышал, что это из сердца твоего исходит, а не просто уста твои. Вот раб твой, вот раба твоя, да будет мне по слову твоему. И пусть небеса, дорогие, услышат твой этот искренний вопль. Да будет. Да будет. И этот момент и был моментом принятия семени от Духа Святого. Этот и был начало, начало действования Божия. Вот это исповедание веры. Вот я раб твой. Да будет так. Да будет так, дорогой друг. Если ты меня слышишь, если ты понимаешь в своей жизни так же, что Бог любит тебя, а может быть, ты не уверен в этом, если ты веришь, что Господь привел тебя сегодня сюда, Господь говорит к тебе, и что у Него есть план для твоей жизни, прекрасный план, достойный план, самый лучший план, который ни ты не можешь приготовить, запрограммировать и устроить в своей жизни. Фактически ты ничего не можешь, как и Мария ничего не могла в этом. Но просто поверь и скажи в сердце своем, и внутри согни этот свой человеческий хребет перед Его волей.
Да будет мне по слову Твоему. Итак, мы видим, дорогие, что самое большое счастье в жизни человека, и блаженным можно назвать в своей жизни того человека, который в воле Божьей. Блаженно уверовавшая, Мария вошла в план, вошла в волю Божью, открыла для этого свое сердце, отдала право Духу Святому вести ее по жизни. Счастливый человек, человек, который идет, живет, движется в воле Божьей. И если уходит из нашей жизни это осознание счастья, может быть, об этом нужно помолиться. Господи, где я отказался от Твоей воли? Где я сознательно, ища какие-то оправдания и объяснения, я сказал, не будет Твоей воли, не хочу я так, как Ты хочешь. Я не согласен с этим, я хочу другого. Или не знаю, что я хочу, но то, что Ты хочешь, я не хочу. И поверьте, как пар из нашей жизни, вот при такой позиции нашей жизни, уходит вот это состояние счастья. Вот счастье. Что такое счастье? Это не всегда улыбка до ушей. Это не всегда богатый стол. Это не всегда хорошая одежда и теплая квартира. Состояние счастья – это внутри, там внутри, в сердце твоем. Там это внутренняя гармония. Там внутренний покой. Как бы ни было снаружи, сладко или горько, больно или весело, но внутри там гармония. Там спокойствие, там покой. Это человек, вошедший в Божий покой, человек счастливый. Таким был Павел. Был ли он в вузах, или он был перед Синедрионом, или он был за кафедрой в церкви. Внутри у него было это осознание, я в воле Божьей. То, что я сейчас делаю, то, что я сейчас говорю, где мои ноги находятся, где мое тело сейчас пребывает, это воля Божья, это Божий план, который я когда-то принял, с которым я согласился, которому я отдался всем своим сердцем, и вот он осуществляется, и вот он ведет меня в трюм корабля, вот он ведет меня на кафедру, вот он меня в тюрьму, но везде, где бы я ни был, и с кем бы я ни встречался, плакал бы я или смеялся, я внутри имею эту внутреннюю гармонию, я счастливый человек. Я целостный человек. Я на своем месте человек. Я Божий человек. Аллилуйя. Блаженно уверовавшая. Блажен уверовавший. Итак, несколько моментов. Давайте посмотрим, вот как вот это блаженство проявлялось в жизни Марии. Как я уже сказал, это внутреннее состояние вот такой полноценности жизни, довольствия своей жизнью, человек на своем месте, человек в своем деле, человек в воле Божьей. Как оно проявлялось в жизни этой женщины? И самое приятное мне, что мне хочется на эту тему сказать, это следующее. Это присутствие Духа Святого в жизни этого человека. Посмотрите эти слова Луки, 1 глава, 40-41. «И приветствовала Елизавету. Когда Елизавета услышала приветствие Марии, взыграл младенец в чреве ее, и Елизавета исполнилась Святого Духа». Аллилуйя! Посмотрите, вот первое переживание было сюрпризом даже для самой Марии. Никогда такого не было раньше. Но оно стало после того, как она сказала, «Се раба Господня, да будет мне по слову Твоему». И вот просто приветствие. И исполнилось то слово, которое потом Иисус говорил. «Войдете в дом, и мир, который в вас, он почиет на том Сыне мира, когда вы скажете приветствие. Мир вам, дорогие». И, дорогие, мы это знаем, и мы это переживаем. Иногда, молясь вместе, приветствуя друг друга, служа рядом друг с другом, мы можем сказать
есть ли присутствие Духа Святого в этом человеке, с этим человеком, в его труде, в его служении. Итак, у человека или с человеком, блаженным человеком, присутствие Духа Святого есть всегда. Аллилуйя. Дальше, как оно проявилось еще? Это знамения, это чудеса, это необыкновенные откровения, которые начали просто, как из рога изобилия, посыпались просто в жизни этой обыкновенной иудейской девушки, которую никто не знал, хотя она была из знатного рода, царского племени, Давидова рода. Но это была в то время уже нигде, в каких-то высших кругах неизвестная личность. Но посмотрите, видела ангела Господня. Посмотрите, исполнилось знамение, когда она пришла к Елизавете, она увидела, что она беременна уже 6 месяцев, как ангел ей сказал. Посмотрите потом, что начало твориться, когда пастухи пришли и принесли весть такую, что вы еще сами не представляете, что у вас здесь лежит. Нам ангелы Господни, мы видели хоры ангелов, как небеса ликуют. Они в трепете пришли, и она это все слышит. Проходит еще время какое-то, приходят волхвы. Много необыкновенных вещей, чудес, знамений в жизни того человека, который блажен. Также трудности и испытания есть в жизни человека блаженного. Например, даже такая небольшая деталь, когда пришли они вместе с Иосифом в город Давида, в Вифлеем для записи, и оказалось, что нету места в гостинице. Оказалось, что не совсем правильно они рассчитывали на сроки родов. Оказывается, уже пришло время родить. Оказывается, они не успевают переписаться и возвратиться в свой родной дом. Оказывается, надо рожать здесь. О, это для матери в таком положении серьезное переживание, поверьте. Много волнений. Может быть, и хотелось бы и нам Иосифа что-то сказать. Почему именно сейчас? Может быть, надо было подождать и потом бы с ребенком прийти. Может быть, было раньше выйти, чтобы потом... Ну, много-много. Всегда, если в нашем сердце есть этот ропот или недовольство, или осуждение, всегда найдется для этого причина. Но Мария, как человек блаженный, даже не заикнулась. По крайней мере, не написано об этом. Недовольства никакого не проявила. Ни осуждения. Она просто искала выход. Да, не нашлось места в гостинице, да, не нашлось места в теплом доме, но нашлось место в хлеву. Аллилуйя! И для нее это не было никакой проблемы. И они нашли там место, и родила она там, и спеленала его, и положила в ясли. Для кого-то будет большое событие и трагедия всю жизнь. Где я могла родить ребенка? Для Марии никаких проблем. И она даже не подозревала, что именно вот эти неудобства и вот эти испытания и являются главными моментами в исполнении пророчества от Господа. То, что об этом было предсказано, дорогие. И, конечно, не только эта скорбь, но было потом еще много-много скорбей у праведника, но от всех их избавляет его Господь. Также, что еще сопровождает человека блаженного? Господь всегда поддерживает его. Господь ободряет его. Когда в минуту, может быть, трудности или слабости, человек не ожесточает свое сердце, не отталкивает руку ближнего, но ищет поддержки, ожидает не от человека, но от Господа. Господь всегда посылает в свое время поддержку. И представьте себе, когда вот эта женщина только родила, это сколько боли, это еще слезы не высохли на ее щеках, это кровотечение, это опасности воспаления, это множество-множество неприятностей. Это тяжелый момент в жизни Марии, но к
когда распахиваются двери хлева, и туда вваливается гурьба пастухов с горящими глазами, с ликованием в сердце. Вот он, ясли, вот это мы сюда пришли, Мария, Иосиф. И начинается радость, и начинается взахлеб этот рассказ. Зачем это было нужно? Кому это было нужно? Это было нужно Марии, чтобы поднять ее, ободрить ее дух, посмотреть, дорогая, ты поверила Господу, ты отдалась Ему всей душой и телом своим, тебе сейчас так плохо, никто тебе не может помочь, мамы нету здесь, врачей нету здесь, вот тебе моя поддержка, вот мое слово. И я думаю, увидев вот это, она и забыла про всю боль свои, страдания свои, она улыбнулась, она прославила Господа, она сложила эти слова в сердце свое. Дорогие, не унывайте, держитесь пути Божьего, того, на котором Бог вас поставил. И в момент трудности и одиночества взывайте и от Него ожидайте помощи. Он не замедлит, Он пошлет ангелов, Он пойдет, пошлет человека, Он сам в твоем сердце проговорит, Он поддержит тебя в минуту твоей трудности. Почему? Потому что ты человек блаженный. Почему? Потому что ты уверовал. Блаженный человек переживает и уважение, и ненависть. Та же самая Мария. Кто она такая? Но пришел день, когда в дом, куда они, где они находились, тоже опять-таки отворились двери, и туда зашла великая, почетная, богатая делегация, которую называют короли или волхвы, или мудрецы. Караван пришел в этот простой иудейский дом и открыли свои сокровищницы. И золото, ладан, и смирна положили перед ногами этой счастливой матери и этого младенца. Уважение, почет. С другой стороны, ненависть. Тоже так же на высоком уровне, на высочайшем уровне ненависть. Сам царь Ирод со всей своей силой закона и власти и войска стал первым врагом Марии и рожденного младенца. Что еще испытывает блаженный человек? Он испытывает Божье обеспечение в своей жизни. Мария даже не предполагала, что вот это золото, которое положили к ногам ее из сокровищницы волхвов, оно через несколько буквально дней так нужно будет ей. О, как часто Бог скрывает от нас будущие наши трудности, потому что Он их знает заранее и благословляет нас сегодня, потому что завтра так нужно это будет нам. А завтра надо было ночью срочно встать и взять то, что попало под руки, сесть на осла и убегать, срочно убегать, потому что враг ищет души младенца. И Иосиф, и Мария убежали в Египет. И вот это золото кормило их там долгое время, пока не умер Ирод. Итак, если вот эту семью, дорогой друг, если Марию, и Иосифа, и младенца Бог обеспечил всем необходимым, верь не оставит и тебя. Доверься Ему. Держись Божьего пути. Не сворачивай и не бойся. И последнее, что Господь дает человеку, который блажен, это Божья ограда и охрана. Как мы уже слышали, есть уважение у блаженного человека. Да, всегда будет. Не бывает пророк без чести. Разве только среди сродников своих и в доме своем. А честь будет всегда у Божьего человека. Но и будут враги, и будет опасность, и не будет никакой силы, чтобы от этой опасности спастись, защититься. Что могла сделать Мария? Что мог сделать Иосиф? Несмотря на то, что он глава семьи и должен был обеспечить безопасность и жены своей, и младенца, которого Бог дал под его обеспечение. Что мог сделать Иосиф?
мог с теми воинами сражаться, ни минуты бы он боя не выдержал бы. И Бог это знал. И Бог об этом не волновался. И не ожидал от Иосифа. Потому что у него был свой план, как защитить и оградить, и хранить в безопасности младенца. Дорогой друг, может быть, и ты также сталкиваешься с трудностями на Божьем пути, проблемами, и находишь себя абсолютно беспомощным в этом. Не только ты это знаешь, но и Бог это тоже знает. И это его не удивляет. И это ему не мешает. Останься на пути воли Божьей. Останься блаженным человеком. Он защитит тебя, оградит тебя, выведет тебя. Он скажет тебе, он объяснит тебе на таком языке, который ты услышишь и поймешь, и выведет тебя из зоны поражения в безопасное место. Только будь уверовавшим, блаженно уверовавшая. Почему? Потому что исполнится в ее жизни все, что сказано ей. Дорогой друг, и пусть в твоей жизни все, что Бог о тебе определил, что Он говорил тебе от самого твоего верования и до сегодняшнего дня, да исполнится это во имя Иисуса Христа. Аллилуйя. Пусть принесет это тебе блаженство, эту внутреннюю уверенность, что ты на путях Господних, что ты в воле Божьей, и что все, что нужно для твоей жизни, Господь обеспечит, Господь защитит, Господь ободрит тебя, Господь явит в твоей жизни знамения, чудеса, силы, потому что Он любит тебя, у Него есть план для твоей жизни, Он хочет прославиться через твою жизнь, Он хочет видеть тебя частью Царствия Своего. Аллилуйя! Открой Ему сердце, утвердись в своем пути, позволь Ему продолжать вести тебя. Аллилуйя. Давайте встанем. Обратимся к Господу. Давайте запишем на сердце своем слова для тебя, дорогой друг. Дорогой первый раз, может быть, пришедший человек. Блаженно уверовавшая, ибо совершится сказано ей от Господа. Благодарю тебя, Отец наш. Благодарю тебя, Господь. Мы имеем сегодня полное основание не только знать разумом своим, что мы избранные Тобою, мы дети Твои, но и переживать это всей своей жизнью, иметь эту внутреннюю полноту, эту внутреннюю целостность, это внутреннее осознание себя на своем месте, это внутренняя уверенность в том деле, которое мы делаем во имя Господа, от Господа и для Господа. Потому что это состояние человека блаженного, это состояние и благословение человека уверовавшего. И прости нас, Господь, и еще раз говорим, прости нас, Господь, если где-то в чем-то мы усомнились, где-то в чем-то мы проявили свою непокорность, проявили свою гордыню человеческую, проявили свой разум человеческий, а это было против того плана, против того откровения, которое у Тебя о нас есть, Господь. Прости нас, Боже. Мы так часто не бываем такие послушные, такие смиренные, какой была эта девица, непорочная дева Мария, которую ты избрал, которую ты возлюбил, через которую ты прославился, и которая сегодня считается, ублажает ее все роды. И мы ублажаем. И не только ее, Господь, но мы ублажаем всякого человека, который поверил, и который живет в Твоей воле. Блажен он, Господь. И может быть, получилось так, где-то в нашей жизни мы свернулись с того пути, который Ты написал нам. И мы это знаем. И, может быть, подзабыли, а может быть, и помним тот момент или то внутреннее решение, или то неправильное внутреннее сердечное согласие с чем-то другим, но не с Твоей волей. Мы хотим сегодня в этом покаяться. Мы хотим возвратиться опять на то место, где мы уклонились, в
Потому что именно в том месте, именно в том момент, на тот момент счастье оставило нас. И с того момента мы не можем чувствовать его в сердце своем. И нет этой радости внутри нас. И нет этой полноты сердца. А есть скорбь, есть печаль, есть сожаление, есть разочарование. Потому что тебя там не стало. Потому что наш путь пошел в сторону. И блаженство ушло. Мы хотим его сегодня получить обратно от Тебя, Господь. Это возможно, пока мы дышим. Если сейчас мы слышим, если сейчас мы чувствуем, мы хотим сегодня принять это решение. Мы хотим покаяться перед Тобой. Мы хотим сказать: прости, Господь, где-то я не выдержала, где-то я не поверила, где-то не склонила к гордыню свою, где-то я сознательно воспротивилась Твоей воле, где-то убоялась, где-то я захотел сам обеспечивать себя, где-то я сам взял на себя ответственность защищать себя. Господь, мы хотим сегодня покаяться в этом, хотим воистину быть уверовавшими, блаженно уверовавшие, ибо только в жизни уверовавшего исполняются все Божьи обетования, ибо сбудется все то, что сказал Господь об этом человеке. Дорогие, дорогая церковь, может быть, кто-то желает, чтобы помолились за него церковь, кто-то желает свое покаяние выразить выходом сюда вперед. Я обращаюсь к вам, даем эту возможность вам.